Доброе утро. Вот так вот выглядит мой стол после ночи. Мне ночью было настолько плохо, что мне кажется, я вот эти все таблетки выпила за один раз. И думаете, мне стало легче? А нифига подобного. У меня так адски болела ночью голова. Меня так мучил кашель. При том, что головная боль увеличивалась только тогда, когда я жила. Вот эта вот вся часть, до сих пор я ее просто не чувствую от того, что она так сильно мне наболела. Теперь у меня болит сейчас вот здесь вот в висках. Короче, я не знаю, я так сильно заболела, и я не знаю, чем себя уже лечить, поэтому лечу себя всем, что уже у меня есть в аптечке. Просто вот. Все, что противозапальное, все, что против вирусов, против гриппа, все в одну кучу вместе с антибиотиком. Ночью сегодня выпила, если мне сегодня до вечера не станет легче, я продам душу дьяволу. А у Кирюхи тоже куча проблем. Там течет с носа. Здесь на губе у нее такая огромная рана от брекета, просто у нее кусок мяса вот так вот от губы отошел. Это называется у нас неделя кайфа. Мы эту всю неделю будем, наверное, получать кайф. У нас что тут военных ходит так много. Вот, а мне еще надо выйти с собаками погулять, а у меня вообще нету никакого желания куда-то идти, вообще нету никакого желания. Ты сухарики решила сделать на свою рану по брекетам? Да. Ты думаешь, это первый раз? Она уже сколько заживает, а сколько опять так. Ты поставила туда новый воск рядышком? Да. Потому что она поставила себе воск на брекет, и этот воск... Короче, этот брекет был с другой стороны и натер другой. Я говорю, вот так вот надо тебе сделать, все просто вот на все нижние брекеты наклеить воск, чтобы тебе вообще там ничего не терло. Будешь с воском ходить А у меня, кстати, до конца. вот это я тебе показала, у меня с этой стороны такое же было. Было? Но она почти зажила. О, хорошо. Так, ладно, Кира делает себе завтрак. Блин, Кира, у тебя урок сейчас начнется, Маська, ты контролируешь? Потому что я сегодня сказала, что я ничего не делаю, чтобы она сделала все самостоятельно. Я пью кофе и стараюсь выйти каким-то образом погулять с собаками. Мне главное, знаете, вот что? Мне главное, чтобы хотя бы голова хоть немного прошла. Настолько сильно она болит, что у меня еще нос заложило. Вот, болезнь моя дошла уже до того, что у меня заложило нос. Теперь у меня вот так вот вообще все болит, чтобы это все не переросло в гайморит. Поэтому я же говорю, я уже начала пить все, что можно пить. Уже чай с медом не помогает, уже, наверное, пошли антибиотики и все таблеточки, какие только можно. В одну суммарную дозу они, короче, между собой переговорят, и все вирусы мои удалят из моего организма. Окей, ребята. Всем, кто пьет кофе вместе со мной, всем приятного кофепития, хорошего настроения, замечательного дня, не болейте, мира и добра. Я даже кушать не хочу, я реально ничего не хочу. И я хочу сильно спать, но я не хочу ложиться, потому что мне, как только ложусь, мне становится плохо. Дурацкая болезнь. Давно я так уже не болела, реально давно. Знаешь, кто не снился? Кто? Женя. А кто такой Женя? Вика с ним. Все Шура-Мура. Опачки, опачки. У Вики появился Шура-Мур? Нет, Шура-Мура уже пропали. Сейчас я Шура-Мура с Егором. Вот так вот. Всю правду вам рассказали. А что ж там Женя в твоих снах делал? Не знаю. Короче, Женя приблуда. Сонный. Лезет везде, куда не надо. Ну, это шутка, ребята, это шутка. Все. Приятного кофепития. Сегодня такая погода хорошая. Солнышко светит, не холодно на улице. К нам снова пришел черный друг. И снова не даст нам нормально погулять, потому что Добби будет постоянно защищать своих девочек от этого пса. Мне тут писали комментарии, зачем я сделала Кире брекеты, если не было возможности. Потому что, ребята, это как операция, наверное. Когда это нужно сделать, если я уже начала, когда была возможность, я поставила верхнюю челюсть. И получилось так, что началась война.
и из-за войны упали возможности. Но нужно же было закончить уже этот процесс с зубами, чтобы не оставлять его на какие-то дальнейшие действия. Я же говорю, что я уже планировала вообще все полностью поснимать, но решилась на отчаянный шаг и взяла кредит, чтобы сделать уже все окончательно и бесповоротно. Вот. Зато теперь я знаю, что у Киры все стоит, что у нее зубы выравниваются. Но ничего, переживем этот момент, ничего страшного. Не купим новую курточку, как это говорится, не поедем, ничего, нигде не отдохнем, не покушаем красную икру. Хотя уже давно ее не кушали, но это я так говорю образно. То есть немножко поэкономим, и все будет хорошо. Вчера у меня просто был крик души от того, что действительно сейчас тяжело. Тяжело не только мне, тяжело всем. Я просто говорю про свои эмоции, про свой жизненный путь, не про чужой. Вот, поэтому все будет отлично. А брекеты нужно было ставить. И еще мне очень часто пишут, что Кира захотела, вот ей поставили. Ну вы хоть немножко соображаете. Если бы ей они были не нужны, то никакой бы стоматолог просто так на обум для ТикТока брекеты бы не поставил. Ей нужны были брекеты, потому что у нее неправильный прикус, у нее нижние зубы кривые. Поэтому ей сейчас это все выравнивается, выпрямляется и ставится на место. Если бы мы пришли к стоматологу и сказали так: знаете, у меня ребенок хочет брекеты, потому что она хочет в ТикТок поснимать. И стоматолог такой: да, конечно, без проблем, давайте будем ставить. Это же что такое должен быть за стоматолог? Нет, конечно же нет. Никакой стоматолог просто так для красоты брекеты ставить не будет. Они ставятся по нужде. Они нам были нужны, и мы их поставили. Это для будущего Киры, не для моего будущего, это для ее будущего. И она мне потом, когда вырастет, скажет обязательно спасибо, что мамочка, спасибо, что ты мне выровняла зубки. Потому что я, например, не могу похвастаться своими зубами, потому что мне в детстве такого не делали. Я надеюсь, что у Кирюхи все будет отлично, у нее будет красивая улыбка на все 32 зуба и красивая форма лица из-за того, что у нее будет правильный прикус. Вот такие-то делишки, вот такие-то пирожочки. Гуляем, наслаждаемся теплой погодой и идем снова прятаться на кухню, потому что у Киры сегодня миллионы уроков. Просто миллион. Она сегодня опять до 4 часов будет сидеть, учиться и еще раз учиться. Так, пес нас вроде бы покинул, и я могу Добби отпустить. Нет, наверное, все-таки отпускать не буду, потому что если он его где-то сейчас увидит, то все. Кирдык, беги, свищи. Он уже один раз за этим псом побежал. Я тут голос чуть ли не сорвала на площадке, когда орала. А он его погнал через дорогу и так далее. В общем, у меня тогда был такой мини-инфаркт. Поэтому лучше пусть походит на поводочке. Пришла домой, а здесь такая красота сидит нереальная. Просто красотка Медной горы с макияжем уже. И говорит, почему я делаю макияж всегда дома, а на улицу выхожу без. Крашу только ресницы и реснички замазываю, и все. Кстати, сегодня очень красивый у тебя макияж. Мне Нежный это смывать. и классный. А зачем? У меня ресницы некрасивые. А ты пользуешься праймером? Нет. У меня тогда получается вообще они толстые. Нет, ты сначала праймером, потом полностью он высыхает, и потом тонким Я слоем. пробовала, мне не нравится. Знаешь, как я делала? Я сначала вот так вот реснички вот этой штучкой поднимаю, а я, короче, забыла сразу то, что накрасила. И какая-то фигня вообще получилась. Мне вообще ничего не нравится. Кашель у меня просто ужасный. Пойду Кире куплю булочку. Мне все равно здесь делать нечего в квартире, понимаете? Я же не могу ходить с одного угла кухни в другой угол кухни. И мне уже эта кухня вот здесь вот стоит. Поэтому, как бы мне ни было плохо, схожу, куплю Кире хачапури маленькое. А себе не знаю, что ничего. Реально ничего не хочу. Просто, наверное, хочу пойти пройтись куда-нибудь, пока на улице солнышко и хорошая погода. Следующий урок у тебя когда? А, у тебя сейчас же идет урок. Все, я ушла.
Накупила куча всего. Кире купила вкусное хачапури, а себе купила булочку с капустой. Вот почему-то именно вот в этой семейной пекарне мне булочки с капустой нравятся очень сильно. В других местах или капуста не такая, или тесто не такое, а здесь просто бесподобно. Они хоть маленькие, но безумно вкусные. Я вообще люблю пирожки с капустой, но не именно не жареные, а печеные, как булочка, именно булочка с капустой. Вот, поэтому сейчас приду домой, сделаю себе овсяночку, булочку с капустой, как позавтракаю, горячий чай с лимоном и спать лягу, потому что ноги у меня еле идут. Такое прям состояние, кажется, что они сейчас сломаются от слабости, вялости и тяжкости. Еще, мне кажется, у нас все-таки началась золотая осень. Посмотрите, красота, да, солнце светит. Прекрасная погода. Если бы еще не моя болезнь, было бы вообще все замечательно. Но всегда в нашей жизни есть слово «но». Красота вся ушла. Ты такая сразу стала... Так реально. Реально красиво. И когда ты не накрашенная, тоже очень красиво. Я тебе там дверь взяла. Так а как мне теперь еще? Вот я не знаю, блин. Они мне говорят, у тебя прикольный макияж получается. Тебе так красиво с таким макияжем, а вторые говорят, ты такая милая без макияжа, не надо краситься. И я такая, вау. Я не умею выбирать между чем-то. Вот. Например, я хочу себе планирование ресниц, я хочу себе вещи. Ага. А выбрать я не могу, я не умею выбирать. Мне надо сразу. Ты подумай, что тебе сейчас более необходимо. Вещи или ламинирование ресниц? Ламинирование ресниц. Окей. Вещи не так. У тебя деньги есть на ламинирование? Я сейчас, кстати, напишу девочке, узнаю, работает она или нет. Хорошо? И тебя запишу. А здесь 2 булочки тебе. Можешь одну съесть, одну на вечер оставить. Только... Не, давай на следующую неделю. На следующую? Да. Договорились. Хорошо, на следующую, так на следующую. А я сейчас буду розочки свои снимать лепесточки и что-то с ними пытаться сделать. Снежок, да? А также буду кушать. Кира, еще тут есть круассан с шоколадом. Хорошо. Я буду кушать свои булочки и овсяночку. Вон твоя еда стоит. Не смотри на меня. Вон твое, ешь. Еще в овсянку добавлю банан, когда она запарится. И вообще будет идеально вкусно и полезно. Еще бы было идеально, если бы у меня вот это вот все мое, то, что в голове прошло. Ужасно. Реально ничего не проходит. Адски вот так вот болит голова. Вот эта вот вся часть затылочная, она, вот даже к ней прикасаешься и становится легче. Вот так вот ее придавить и становится реально хорошо. И сейчас после сегодняшней ночи начала уже вот здесь вот болеть, именно от носа. Ну как бы я носом дышу, но все равно и горло как болело, так и не прекращается. Я не знаю, что с этим горлом мне делать, чтобы оно перестало болеть. Описали мне пополоскай фукарцином, полоскала фукарцином. Я уже говорю, я уже делала всевозможные махинации по лечению своего горла. Но у меня ничего не получается и ничего не выходит. Так, запариваем овсяночку. Вот таким вот образом. Потом накрываем крышечкой. Даем ей настояться. Добавляем туда бананчик. И перфекту будет. Вот такой завтрак у меня вышел. И, конечно же, друзья, без них никуда. Всем, кто кушает вместе со мной, всем приятного аппетита, хорошего настроения, замечательного дня, мира, добра, не болейте. Тёмочки и лавушки вам. Конечно, с попой снега вообще классно. Ну да ладно. Снег, ну только хотя бы не в тарелку хвостом. Я тебя прошу. Держу. Все, правильно, уходи отсюда. Я только что пыталась найти рецепт. Мне когда-то врач прописал много лет назад, еще на самом деле, рецепт от кашля. Но там были таблетки, которые блокируют синдром кашля. То есть ты таблетку выпиваешь, и ты не кашляешь. У меня
Проблема сейчас именно в этом. Я только что легла, хотела полежать, да я не могу лежать. У меня просто этот кашель выворачивает из меня все внутренности. У меня уже мозг болит от того, что я кашляю. Короче, рецепты я не нашла, поэтому пойду сейчас в аптеку, попробую, чтобы мне в аптеке дали что-нибудь такое, чтобы я хотя бы смогла выспаться. Потому что я ни себе не могу выспаться дать, ни Кире не могу дать выспаться, потому что кашляю не переставая. А также читала сейчас ваши комментарии, и некоторые из подписчиков пишут мне, типа, что я это все делаю специально, рассказываю о каких-то своих проблемах, чтобы мне помог аноним. Ребята, я никогда не просила ни от кого помощи. До появления анонима, после появления анонима я всегда рассказывала о своих проблемах. Мне начинают писать: давай тебе дай номер карты, мы тебе спросим деньги. Я не прошу деньги, я ни у кого не прошу деньги, я ни у кого не прошу помощи. Ваша самая большая помощь будет, если вы будете смотреть видосики через VPN или там еще что-то в этом роде. Но я опять же таки, я этого не прошу ни денег, не прошу ничего. Я просто рассказываю о том, что меня сейчас тревожит. И я об этом рассказывала всегда. Это мой влог, это моя жизнь. И я всегда рассказывала о том, что меня беспокоит, что у меня болит, какие у меня проблемы и так далее. И помощи не прошу. Так что не надо придумывать, что я у кого-то что-то выпрашиваю. Ни в коем случае ни у кого ничего не выпрашиваю. И ничего абсолютно не хочу. Вы меня просто уже заколупали, понимаете? Потому что когда я что-то говорю, вот не было анонима, все было нормально. Тут появился анонимчик, и все, сразу же каждое мое слово, которое я произношу, это значит, я обращаюсь к анониму. Нет, я просто рассказываю свои проблемы, и все. Не хочу никакой я помощи, она мне не нужна, я никогда ее ни у кого не просила. И даже у мамы никогда денег не просила, никогда. Я пытаюсь всегда решить свои вопросы самостоятельно. Просто выговариваюсь, просто рассказываю, что у меня случилось, какие у меня проблемы. Обидели меня. Пойду я в аптеку. Попробую купить себе что-нибудь от кашля. Купила вот такое вот лекарство Либексин. Написано, что он убирает кашлевой синдром. Сказали, должно помочь. Попробую. Потому что у меня уже нету никаких сил. Я уже не просто разговаривать не могу. У меня мозг болит от того, что я кашляю. Рецепт я не нашла, который мне когда-то прописывали, но там просто обалденное лекарство. Принимаешь, и у тебя реально несколько дней вообще нету кашля. И потом все проходит, и кашля нету. Потому что у меня на самом деле вот просто вот нету такого, чтобы даже что-то дерло. У меня просто кашель. Дурной кашель, от которого у меня уже болит все тело. Короче, сейчас приду. Як то кажуть, як закинуся таблетосами, станет мне сразу легче на все 1,000,000%. И пойду я гулять с собаками, потому что, смотрите, я даже разделась. На улице сегодня безумно классно и тепло. Там где-то полиция едет или скорая. Надеюсь, у всех все хорошо. Сегодня на улице очень хорошо. Так солнечно, так тепло. Шикарно. Единственное, у нас вот там вот стоит конь. Видите, да? И вот этот вот мелкий только что на него накинулся, на коня. Чуть тырки не получил. Пришлось нам уйти подальше. Мне, чтобы убрать Добби от какой-то опасности, мне надо брать Теру на руки и вместе с Терой уходить. Как только я Теру беру на руки, Добби сразу же подлетает ко мне и требует, чтобы я Теру отпустила. Он думает, что я ее куда-то уношу, увожу. И вот только таким образом у меня получилось Добби отвести от коня. В общем, прогулка веселая. Теперь мои собаки пасутся. Все пасутся, кушают травичку, радуются жизни. Кто-то собирается на улицу, а кто-то сегодня будет принимать ванну с лепестками роз, ребята. Да, я тут себе уже все подготовила. Возможно, я, возможно, Кира, не знаю. Я просто выпила таблетку и чувствую, что я так сильно спать хочу, что или мне сейчас нужно ложиться и выключаться, потому что мне стало легче. Ну как легче? Чувствую, что я хочу кашлять, но я не могу кашлять. Все-таки, наверное, таблетка действует.
но она меня клонит на сон. И я как-то так чувствую, что я просто-напросто немножко начинаю засыпать. И что делать в такой ситуации? Я не знаю. Я спать не хочу. Мне нельзя сейчас спать. Если я сейчас засну, я потом ночь спать не буду. Поэтому нет. Я сейчас, наверное, помою посуду, еще утреннюю, хотя уже 14:35, и я еще посуду не мыла, потому что мне просто было плохо. И потом, наверное, что-нибудь придумаю, что я буду делать. Ну что, кушать у нас есть что? А у нас есть вообще что кушать? По идее, да. Сейчас я проверю. Так, ну да, кушать у нас есть что. У Киры еще куча булочек, есть куча пирожков. Единственное, что мне нужно только поубирать. И я наконец-то уже пылесос там включила. Я же все это время ждала, пока у Киры закончатся уроки. И теперь наконец-то уроки закончились. В коридор рум. Хорошо. Не заходит в коридор рум. Это у нее все языки мира, которые можно, она проговорила. И, блин, я вот не знаю, что мне делать. Вот реально не знаю. Наверное, просто сейчас помою посуду, поубираю здесь и пойду куда-то. Просто пройдусь. Похожу по ближайшим магазинам по типу там все по 3, все по 10, все по 5. Посмотрю, что там есть. Просто посмотрю. Мне ничего не надо покупать. Мне просто посмотреть, потусить, полазить. Пока перемыла эту гору посуду, увидела, что у меня ферри заканчивается. Видите? Надо его купить. Будет мне повод походить по магазинам. Не просто так пойду, а за ферри. Оделась. Смотрите, сумку одела, куртку одела, джинсы одела. И без носков, как всегда. Штаны другие. Нет, эти штаны хорошо сюда смотрятся, да. Очень даже хорошо. Вот это все худое, вот это все. А что ты переодела? Ты так можешь замерзнуть. Ты прям уже вообще разделась. Та кофта, мне кажется, была более закрытая. Нет, она поэтому была такая же. Она просто была вот тут вот. Нет, ты в футболке была. Но она была вот такого вот размера. Это тоже был так. Короче, ладно, на улице тепло, иди. Я ушла, Кир. Я тебя оставляю, и я ухожу. Я не хочу больше с тобой тусить. Ты мне уже надоела. За километр. От тебя пахнет, да, за километр. Это но я тебя хорошо. уже видеть не могу. Так должно быть. Все, чао. Если хочешь Подожди, видеть, мне на значит, секунду устала. надо здесь посмотреть кое-что. Пока. Какой кипиш! Кипиш на кота! Угомонились быстренько. Это я домой пришла, они решили показать, кто в доме хозяин. У меня тут дома хорошо, свежо, я все пооткрывала, пока уходила. В общем, купилась немножко продуктов на будущее. Ой, ребята, слушайте, я зашла вчера, представляете, плакала из-за шампуня. Сегодня зашла в АТБ, и в АТБ шампунь стоит 85 гривен, а кондиционер 75 гривен. Я шампунь, конечно, не покупала, у меня есть, но кондиционер еще одну упаковку взяла, потому что понимаю, что цены могут поменяться в любой момент, при том, что там сейчас просто красный ценник, поэтому, скорее всего, это сейчас у них акция. Поэтому я взяла кондиционер, потому что кондиционер на самом деле у меня расходуется быстрее, чем шампунь всегда. Вот, кондиционер есть. Также взяла молоко, потому что у меня все молоко скисло. Ну и то, зачем я шла за фейри. Не было моего любимого прозрачного, пришлось взять такое, потому что это я тоже купила в АТБ, потому что в АТБ хорошая цена. Короче, надо в АТБ все покупать. И купила еще курочку. Все, вот такие вот покупочки, больше ничего нам не надо. Поэтому сегодня на вечер, наверное, будет у нас курочка в моей шейтан-машине и картошечка-пюрешка, которую я еще вчера сделала, еще на сегодня осталось. Конечно же, вы давно не видели снега, он к вам пришел. Кстати, очень часто спрашивают по поводу моей вот этой вот машины. Ребята, это аэрогриль. Аэрогриль Xiaomi, она работает, значит, у нее какие здесь есть функции. Есть у нее картофель фри,
куриные крылышки, рыба, стейк, креветки, овощи. Даже можно пирог приготовить и сухофрукты. Я, значит, готовила уже сухофрукты, очень классно получается. Пирог ни разу не готовила, овощи готовила, креветки готовила, стейк готовила, рыбу, куриные крылышки, ну и картошку фри. Все это выглядит вот таким вот образом. Сюда просто кладете ингредиенты, которые вам нужны, без ничего. Единственное, что там приправа, посолить, поперчить по вкусу. И вставляете. Все, и оно готовится на горячем воздухе. Получается безумно вкусно и полезно. Без всяких масел, без всякого жира. Ты получаешь просто уже готовый продукт, безумно-безумно вкусный. Потому что если ты в духовку положишь курицу без масла, то, скорее всего, она подгорит, а здесь она просто приготовится моментально быстро. И максимальная готовка тут, по-моему, курицы, если я не ошибаюсь, давайте сейчас посмотрим, куриные крылышки, если половина, это если мало их, они готовятся 15 минут. Если максимально, то есть двухслойное, как оно тут считается, то оно, по-моему, готовится 20 с чем-то минут. И все, и идеально, и тебе только периодически надо встряхивать. Оно говорит, когда там программа пикает и написано «встряхните». Ты немножко встряхнул, или, как я делаю, переворачиваю и снова поставила готовиться. Поэтому штука очень классная, я безумно довольна, что я ее купила. Меня спрашивали, какая твоя самая лучшая покупка. Наверное, вот это вот самая лучшая покупка, потому что я ее пользуюсь максимально часто. Реально, вот этой штукой максимально часто я пользуюсь непосредственно здесь на кухне. Если, конечно, из техники другой считать, то это робот-пылесос, который меня спасает каждый день и каждый, наверное, час. Помогая мне бороться с шерстью вот этих вот собак, особенно этой. Я тебя люблю, сладкая. Я скажу так, что я еле дошла. У меня так трусятся ноги, я не знаю по какой причине. Или из-за причины слабости, или из-за причины таблетки, которые я выпила. Но я скажу так, что я не кашляю. Это тоже очень хорошо. По крайней мере, у меня хоть уже не так сильно отдает на мозг этот кашель. И мне стало легче. Реально. Блин, обувь не снимается. О, боже мой. Кстати, видели, какие у меня носки? I love shopping. Да, шопинг я люблю. Но не хожу. Сейчас максимальный шопинг это что? Купить что-нибудь похавать. Вот так вот. Так, что вы там делаете? Вы косточку опять делите и никак поделить не можете? Проходила я уже в этих кедах достаточно много времени. Ребята, они классные. Единственное, я сюда вставила стельку, я уже говорила, свою, потому что без стельки они мне ужасно не подходят. Но я сюда вставила свою стельку, и они обалденные, клевые. Нога в них не потеет, не парится, они очень-очень крутые. Нравятся. Я вот от этой покупки обуви я тоже тащусь. Клево, они просто вообще то, что я хотела, как это говорится. То, что доктор прописал. Бусики, мои карапусики, мои сладкие собаки, мои сладкие-сладкие. Сколько у нас тайма? Еще рано, но скоро уже с вами пойдем гулять. Значит так, рассказываю про лекарство, которое мне в аптеке порекомендовали. Либексин. Хорошо помогает от кашля, но на полдня. Тут надо принимать 3 раза в день. Я сегодня приняла только одну таблетку, вот у меня опять начался кашель. Причем начался он опять конкретно. Но я уже на ночь приму таблетку, чтобы ночью потом не вставать и снова не принимать. Вот на ночь выпью и лягу спать. Сейчас жду уже Киру с минуты на минуту. А еще надо попылесосить на кухне. Па-да-да-дам. Па-да-да-дам. Опачки, сори. Потому что тут, как всегда, собаки поели, и после них нужно убрать. Вот и все. Отойдите, я еду. Как это говорится, все сделали. А здесь у меня готовятся уже куриные крылышки. І, друзі, дитина прийшла, ужин подан. Чи як то кажуть українською, вечеря на столі. Тим, хто буде вечеряти разом з нами, гарного настрою, приємного вечора, не хворійте. Тёмочки и лавушки, это неизменно и на украинском, и на русском языке. Всем хорошего вечера. Ванна стынет готова.
Теперь мы сюда забрасываем вот так вот. Вау, слушайте, ну это просто кайфушечки будут сейчас. Как это говорится, богато жить не запретишь. Будем принимать ванну с лепестками роз. На сегодня я говорю всем чаушки, какаушки, и темочки, и лавушки. И всем на сегодня пока. Я пошла туда.